По проспекту Соборности появились уже проблемы транспорта, проблемы городские, городской инфраструктуры. Как-никак, любому большому городу, какому и какой является луз нужен подземный переход. Хоть один. Если это в шутку но если серьезно, это получается проспект Соборности, большая транспортная артерия, и в связи с тем, что вырос как бы такой новый большой центр притяжения гипермаркет там-там, торговый развлекательный центр, большой поток людей появляется, которые со всех сторон притягиваются, не только и общественным транспортом и личным. Как-никак надо уже решать эти проблемы, как цивилизованно обеспечить вот это все продвижение. И это, наверное, больше проект инфраструктурный, чем архитектурный, потому что это уже то, что вверху не такое уже и большое влияние имеет в связи с контекстом, всем этим контекстом, который возле состоит. Но хотя было желание, что это, это то, что мы будем вверху строить, это было чуть больше выше автобуса, что приезжая мимо, ну, как-то не закрывало, что-то чувствуется, что это как бы связано с торговым центром Форсите. Две такие темы, они очень похожи, Пеше... пешеходный переход под низу в том же самом месте, но мы старались понять, что это надо решить и автобусную стоянку, что между вот этими такими двумя выходами снаружи есть автобусная стоянка, и потом переход по, по ту сторону улицы. Как бы один вариант, больше напоминающий фрагмент, кусок, скажем так, удачно-неудачно сложившегося от этого большого торгового центра, он как бы напоминал бы, что это тут начало этого торгового центра. А другой вариант, который такой немножко нейтральный, он более такой городской, городской напоминающий какие-то ну, инфраструктурные здания, которые по всему миру как-то такие легкие павильоны выглядят. Как бы, как бы выбор на тем, что он больше городской или больше как бы собственной принадлежности и архитектурной показывает к этому портсите. Из-за того, что это финансируется деньгами не бюджетными, какими-то городскими, а частными инвестиционными, но хоть на содержание как-то вышли эти затратности. Еще есть 500 там с чем-то квадратных метров торговых площади мелкие такой аренды, которые как там цветы какие-то там, другие разные мелочи, которые по пути, видно, нужны. Они будут как бы... Подземный переход оборудован двумя лифтами, чтобы для неимущих и пройти улицу, и для молодых матерей с колясками, чтобы это было а, как бы нам Теплотечка, охрана, ну и, и вот это торговые площади, которые арендаторы создают более-менее такой, ну скажем, как нам, человеческий облик, что не был таким темным техническим проходом под, под улицей, только которые там, как чаще всего, ну, после 10-11 часов вечера боятся люди пройти. Я так зрозумів, зупинки громадського транспорту також там будуть входити в ваш проект, так? На, на Чи плануєте ви там при будівництві зробити заїзні кармани для транспорту, для громадського транспорту? Тобто, що... Якщо ви щось містеки, вибачайте, я вам висів чи плануєте ви зробити заїзні кармани для громадського транспорту, тобто, щоб не звужувати промисло на це? Не планується просьба до міської ради допомогти знести павільйон шауску в цьому, буде великих Загальна площа 1600 квадратних метрів, вона передбачає торгову галерею, в межах 500 квадратів будуть торгові точки, там буде санкцій ножічок у вічі, буде два підйомника для інвалідів і два ліфта, також будуть використовуватися як вантажно, так і для інвалідів. Наразі буде Збудувати перехід, спочатку збудувати перехід, а потім будувати торгово-розважальний центр. Це простіше із точки інженерних мереж з перенесення комунікації і з точки будівельних. Тому вирішили спочатку збудувати ТРЦ, потім вже наразі перехід.